Добрый день, друзья! Меня зовут Светлана Басина. Рада приветствовать всех, кто смотрит это видео. Сегодня хочу вам рассказать об одной фишке, которую я использую в своих каталогах. Многие спрашивают меня, что это такое, что это за странные цветные интересные полосочки у меня в каталогах присутствуют. Но вот тот каталог, который был с полосочками в прошлом видео, я его уже, конечно, отдала своим клиентам. В руках у меня новый каталог номер шесть. Да, но все равно, что за полосочки я клею на каталог, я вам сейчас расскажу. Полосочки это вот такие вот цветные стикеры. Стоят они 34 рубля. Вот тут есть ценничек. Я даже думаю, что можно найти их в магазине дешевле. Их здесь очень много. Таких стикеров вам хватит не на один период. У меня вот они уже, наверное, периода, если это шестой будущий, то, наверное, периода со второго точно они у меня есть такие полосочки. Один край у них клеевой, а другой обычный бумажный, вот такой прозрачный цветной. На нем даже можно что-то написать. Я думаю, я вот правда не пробовала, но думаю, что можно написать. Что я с ними делаю? Я беру каталог, ищу в, них, в нем интересные предложения, какие-то новинки, то, что новое, то, что еще люди не пробовали, не видели и не знают. Ну, предположим, вот в этом каталоге меня заинтересовала серия кофемания. Вот она такая красивая. Заявлена как новиночка, хотя уже в каталоге была. И думаю, многим клиентам, которые ее покупали, тоже будет интересно снова приобрести ее. И поскольку она новинка, она мне очень нравится. Я отклеиваю одну такую наклеечку. И клею ее на каталог. На эту страничку. Соответственно, когда я буду открывать каталог, я без труда ее найду. Вот Причем делаю я как? Новиночки я все клею вот по этой стороне каталога, а акции я клею вот здесь. Поэтому мне очень удобно их находить. И еще, предположим, если это серия лета, тоже для того, чтобы удобно было найти, серия лета у нас в баночках оранжевого цвета, вот таких вот ярких. Я беру оранжевую закладочку. клею ее. И для себя я уже знаю, что оранжевая закладочка, это оранжевые баночки, это серия лета. Вот. Если эта серия, предположим, жар птица, да, вот тоже замечательная новиночка в этом каталоге. Вот, коллектор победитель. И она красного цвета, то сюда можно приклеить красненькую закладочку. Красненьких нет, приклеим розовую. И тоже я буду знать, что красная закладочка – это красная баночка. Скорее всего, это новиночка «Жар птица». Поэтому вот, используйте такой инструмент, клейки и закладки для ваших каталогов, чтобы было удобно и вашим клиентам, и вашим консультантам, даже вашим консультантам можете сделать такие каталоги, чтобы им было удобно находить нужные новинки, нужные акции, чтобы они обращали на них внимание, это очень поможет вам в ваших продажах. Спасибо за внимание, увидимся в следующих видео.